Добрый вечер. Это разговоры у камина об истории и современности. Сегодня я и мой коллега Панда Жуй-Жуй поговорим о киноискусстве. А если точнее, то о сериалах. Вот в моем блоге, в ЖЖ Китовраз, долгое время присутствовала такая рубрика, как «В библиотеку монархиста», где я писал о разных книгах, посвященных истории, теории монархии или проникнутых монархическим мировоззрением. Вот давайте немного порассуждаем о фильмах или сериалах, которые как раз хорошо показывают работу монархии или затрагивают актуальные для нас исторические темы. Как раз на этой неделе, на прошлой неделе, 15 ноября, состоялась премьера 4-го сезона британского сериала «Корона», «The Crown». Этот сериал, который начинает выходить вот с 2017 года, посвящен жизни и деятельности британской королевской семьи и лично королеве Елизаветы II. Собственно, начинается сериал с момента прихода ее к власти и продолжается, 4-й сезон должен закончиться 90-ми годами. Первые 3 сезона сериала были весьма качественным историческим кино. Мы видели многих исторических деятелей истории Англии XX века, сэра Уинстона Черчилля, сэра Энтони Идена, других важных персонажей той эпохи. И, что самое главное, мы видели работу королевы. Вот сериал наглядно опровергает тезис «Британская королева царствует, но не правит». Этот сериал очень наглядно показывает, какую роль в политической системе Великобритании играет монархиня, играет королева, играет монарх. Да, сколь много на него завязано, и как именно королева управляет своим огромным государством. Поэтому многие ждали появления 4-го сезона, в котором появляются такие знаковые персонажи для британской истории 20 века, как Маргарет Тэтчер и принцесса Диана, 2 женщины, которые как бы вот в этот женский век Елизаветы II, конечно, простите, появляются вместе с ней на политической арене. Одна из них становится человеком, который спасает британскую экономику, который выигрывает для Великобритании Фолклендскую войну и которая становится одним из символов вот такой твердой правой политики в мире. Другая же сначала становится любимицей Британии, одной из самых красивых принцесс, любимых народом принцесс, а потом оказывается втянуты в грандиозный скандал, сильнее всего компрометирующий британскую монархию. Я не смотрел еще полностью 4-й сезон, посмотрел пока только 1-ю серию, но я читал отзывы критиков, причем британских критиков, которые говорят, что сериал радикально испортился, что 4-й сезон грешит историческими неточностями и содержит в себе антимонархическую пропаганду. Интересно. Будем смотреть, посмотрим, как это будет показано, так сказать, в самом сериале, посмотрим, куда же он действительно изменится. Потому что, подчеркиваю, первые 3 сезона – это один из самых монархических фильмов, которые когда-либо вот показывали в наше время. В нем очень хорошо показана подробно работа монарха. Очень хорошо показана жизнь королевской семьи, причем без идеализации, без скрытия каких-то тайн скелетов в шкафу, но показано, сколь много монархия делает для своей страны. И вот это, пожалуй, редкий пример в синематографе, потому что даже фильмы, посвященные великим государям прошлого, редко доходят до такой дотошности, чтобы показать работу государя. Вот здесь это есть. Посмотрим, не испортили ли в 4-м сезоне. Другой сериал, о котором хотел бы поговорить, я его досмотрел, наконец-то, во время весеннего карантина, смотрел его, слушайте, 1,5 года, что, в общем, неудивительно, в этом сериале 52 серии. Это японская, так называемая тайга-дорама, то есть исторически длинный сериал под названием Шинсингуми, посвященный гражданской войне в Японии в середине XIX века.
Сразу немного скажу сначала о самом жанре. Жанр это придуман японским телеканалом NHK в 1963 году и представляет собой историческое полотно, тянущееся почти год. В сериалах, как правило, 50-52 серии, которые выходят еженедельно. Формат серии 40-50 минут экранного времени, из которых 90% это действительно игра актеров, с тем уровнем достоверности, который может обеспечить синематограф. А последние 5 минут с каждой серии – это такая документальная вставка, посвященная вот показу этих мест или памятников людям, которые в них участвовали. Вот кабак, в котором вот они бухали, вот бумага, которую они подписывали, вот брызги крови на картине, которые отлетели от зарубленного главного героя, а вот памятник, так сказать, одному из этих собственных героев, и вот его могила. То есть такая четкая привязка к современности, к истории. Чем этот сериал мне показался интересным? Во-первых, это сериал о гражданской войне, снятый победителями о проигравших. Я напомню, в ходе гражданской войны, вошедшей в историю как война Басин, происходили столкновения между сторонниками возвращения власти императора и сторонниками прежде форм правления сёгуната Токугава. Шинсингуми – это элитное самурайское подразделение, воевавшее на стороне как раз сёгуната. Вернее, это официальная версия. В реальности все было значительно сложнее. Острой борьбы именно между сёгунатом и императором не было. Последний сёгун Токугава Ясунобу добровольно уступил свою власть императору, и сам он считал сёгунат устоявшей ветвью. Была попытка самурайских кланов Сацума и Тёсу установить новый сёгунат уже со своим, так сказать, правлением. Провокация гражданской войны, в ходе которой многие рассчитывали прийти к власти. И все это накладывалось на политику открытия страны иностранцами, на взаимодействие японского и иностранных обществ. В общем, каша там была изрядная. Во всех бедах, конечно, официальная историография обвиняет сёгунат. И вот это фильм, который сняли победители о побежденных. Ну, чтобы представить себе аналог, представьте, что в 1984 году на экраны советского телевидения уходит сериал «Корниловцы», снятый Гостелерадио СССР. Ну, что интересно, это будет сериал, в котором Корнилов, Кутепов и воины Корниловского полка будут глубоко положительные герои. Вот именно так японцы показывают. Кто такие Шинсингуми? Это замечательные люди. Это люди, преданные Японии, думающие о ее будущем, желающие для страны лучшего будущего. Но вот в силу обстоятельств годы гражданской войны оказались не на той стороне баррикад. Они бы, в общем-то, и, наверное, не против перейти, но такая добродетель, как честь и верность, безусловно, замечательная для каждого японца, не дали им этого сделать. И в результате они трагически погибают. Конечно, сёгунат этим не реабилитирован. Более того, чиновники сёгуната, руководители сёгуната показаны как такие подлые предатели, которые подставляют честных, доверившихся им воинов. Но вот сами воины показаны очень хорошо и доблестно. И в этом плане, в плане осмысления гражданской войны, сериал показан очень интересно, дает очень интересную картину. То есть хорошие люди, верные люди были и по ту, и по другую сторону баррикад, и все они достойны памяти, являются примерами для подражания. Еще одна интересная особенность сериала, которая мне показалась достаточно занятной, говорящая об искусстве японской пропаганды, можно так сказать, воспитательной работы, это использование в сериале многих клише современной японской массовой культуры, которая хорошо знакома по сериалам, посвященным современной японской жизни, дорамам или даже аниме. Вот эти клише, их появление в историческом сериале можно объяснить двояко. Ну, либо японские режиссеры так привыкли снимать клишированные сериалы про современность, что и в прошлое перенесли их, либо за этим скрывается более глубокий интересный замысел, потому что сериалы предназначены в первую очередь для молодежной аудитории, и молодежи, используя этих хорошо знакомых ей клише, как бы говорит: смотрите, вот эти великие бронзовеющие герои прошлого, которым стоят памятники, в жизни были такие же, как вы.
Они также валяли дурака, также смущались, также попадали в дурацкие ситуации, также убегали, также были склонны предаваться мирским радостям. Смотрите, они такие же, как и вы. Но из этого следует весьма интересный вывод, да, перемена мест слагаемых. Это значит, что вы, современные японцы, при необходимости можете стать такими же, как они. Такими же великими, замечательными героями, чтобы во славу императора, так сказать, пожертвовать собой во имя Японии. А что еще интересно? Вот опять-таки мы не можем от вот этих сериалов избегать, не перейти к нашей истории. Что нам до англичан и до японцев? Вот почему подобный сериал не мог быть снят в СССР? Ведь в 70-е, 80-е годы образ белогвардейца на советском экране претерпел ряд изменений. Он не всегда отрицательный герой. Ну, посмотрите фильм, вспомните фильм «Адъютант его превосходительства», увидите, что образ белого офицера там отнюдь не злодейский, не черной краской написано. Почему ни в Советском Союзе, ни сейчас не появится сериалов о гражданской войне с таким уровнем достоверности, как у японцев или, скажем, у американцев? Дело в том, что придется показать очень четко мотивацию сторон. Придется показать, что белые воевали за Россию, за право России на существование. Придется показать, что красные воевали против России за мировую революцию. И здесь никакого примирения быть не может. Красный командир, взрывающий церкви, убивающий людей во славу мирового коммунизма, казнящий пленных, расстреливающий заложников. Дело здесь не в жестокости гражданской войны. Война всегда жестока. Дело в мотивации и смысле. Получится очень неприглядная картина для нашего прошлого, что сторона, воевавшая за те ценности и интересы, которые близки многим современным гражданам России, а граждане России – это люди, которые любят свою историю, для которых она началась не в 17 году, а гораздо раньше, в 9 веке, которые готовы принимать ее любой, какую есть. Вот люди, которые воевали за эту сторону, они проиграли. Победили другие. Да, потом, под воздействием реальности, иные из них изменили свои позиции. Ну, во-первых, далеко не все, а во-вторых, очень далеко не сразу. Придется снимать фильм, в котором неправое дело побеждает. Ибо гражданская война в России – это не война за разные варианты будущего в России, как это было, скажем, в Японии. И не за борьбу тех или иных элитных групп за право определять будущее страны, как это было, скажем, в смутное время, или во время гражданской войны в США, или гражданской войны в Англии. Это была война между Россией и идеей мирового коммунизма. И идея мирового коммунизма победила. Выжить эта идея не смогла. Реальных последователей у нее нет. Нынешние последователи красных защищают что угодно, но не мировой коммунизм. Они начинают говорить, это наша история. Чапаев – это наша история. Фрунзе – это наша история. Землячка, прости господи, это наша история. Чья наша? Если унтер-офицер императорской армии, георгиевский кавалер Чапаев, конечно, наша история, то палач-землячка, убивавшая людей, больше ничем в своей жизни не прославившаяся, чья это история? И вот тут возникает много неудобных вопросов. Именно поэтому мы до сих пор не видим хороших сериалов, посвященных гражданской войне в России. Хороших фильмов, посвященных гражданской войне в России. Попытки снимать есть. Но пока лишь робкие попытки. Посмотрим, что из этого получится дальше. Спасибо за внимание.